Всем хай! Я сегодня не у себя дома, так что не обращайте внимания на звуки пылесоса и там все такое. Я в этом видео покажу, как сделать камин. Забыл еще сказать, без модов. Вообще просто без модов. Вот по такому механизму работает. Там липкий поршень снизу. Вон. Камень слегка пропадает и так лагает. А там иголка. Ну, тьфу, не иголка, а огниво и этот. Ну, короче, зажигалка, проще сказать. Домик я не хочу строить, я просто построю сам камин, скажем. Еще дождик вот зараза, придется домик строить. Ну, типичный банальный домик построим. Коробку одну, так сказать. Нет, здесь зря. Блин. Так. Спрячемся от дождика. Сюда ставим. И сюда скажем. Блин, я красный камень брал. Случайно. Здесь и здесь. Вообще посмотрим. Вот работать или нет. Нужно два огня высить. Ну, они, конечно, поношенное одно, а второе нет. Нет, так не сработает. Почему к ним красный? А, точно, можешь... А, ну поверх них... Не катит. Я бы здесь даже вот так сделал. Блин. Так, должно сработать. Нет, не работает. Ну, короче, сейчас придумаю. А, во, придумал. А, нет, так тоже не сработает. А, не, ну одна работает, а вторая нет. Пусть будет так. Вот это работает. Хорошо. Эм, Копаю вниз. Неправильно стал. Блин. Так, еще на один блок. Ну, так, чтобы тут походить можно было. Это не обязательно. Кстати, зря дошел, прав? А машина, в принципе, так. Чё ж тут мудрить-то, блин? Да в любое место сейчас ставим. Нет. Так не сработает. Теперь давайте заново. Так, сюда кнопку пойти. Вот сейчас должно сработать. Да. Теперь нажимаю на эту кнопку. Пожалуйста. Кстати, при дождике даже на адским камнем все равно будет гореть. Погори или проделал выход? Не, я лучше погорю.
А чтобы затушить, нажимаем так. Сейчас можно просто любой придумать. Ща. О, даже красный камень. Фу. Ну, короче, блок, на котором стоит красный камень, аж задрени вверх. Фу, блин. Короче, как-нибудь. Ну, вы видите, он второго покрылся. Я как-то себя не очень чувствую. Слышно просто по мне. Так. Ну, так тоже все работает? Нет. Тогда уберем тут. Так. Ну, короче, так вот. Типа так вот для красоты сделаем. Это редстоун схему берем. Дальше можно вот... А, но я тут не сделал. Так вот. А, вот все равно. Ну, так, чтобы дом красиво выглядел, так вот лучше сделать. А там даже подпольную схему. Так, здесь банальный вход просто. Темновато, да? Давайте зажжем камин. Все, работает. Такой красивый камин получается.